Вы на канале Кэнди Switz. Это я, Маша. Я, Катя. И сегодня будем снимать вам 10 лайфхаков, которые сделают э, вашу жизнь лучше и веселее. Так что начнем? Начнем. Да. И первый, первый лайфхак будет э, протестирован на моем кеде, на кроссовке Nike он не очень меняет, правда? Так, пакетик чая. Я читала в интернете, что если положить пакетик чая в, в Вонючий кроссовок, ботинок кроссовок, то э, этот пакетик чая все в себя сосет. И ничего не оставит ботинку? Потестируем. Ложим. Посмотрим. Ложим. Мы посмотрим. Это в конце. В, конце, Может, в с... конце видео мы его посмотрим. Или он справился, или мы нет. хотим узнать, правду ли пишут в интернете да. про эти лайфхаки. Да. Теперь у нас лайфхак будет проводиться на Кате. На мне. У Кати немножко жирная голова. Да, я специально не А у меня немножко голову. есть мука. Катя распускай свои кудри. У меня я не могла голову специально. Сегодня будешь мыть? Сегодня я буду мыть по-любому. Давай. Так, давай. Сейчас Моя свалка. челка торчачая. <свят> я извиняюсь. Так, смотри. Просто у меня была челка, и она как бы длинная, я ее постоянно заказывала. Смотрим. Берем муку. Обычную муку я смотрела в интернете. Если ее посыпать на голову и растереть, то типа, будет эффект... Э, у Кати это эффект перхоти. <свят> <свят> это лайфхак не, работ... лайфхак не работает, потому что у Кати темные волосы, и это выглядит, мука на темных волосах выглядит, как перхоть. Серьезно. Перхоть. Не видно, нет, Маша? Ну... Не, не видно. Серьезно, видно, как перхоть какая-то, очень мелкая. Этот лайфхак не работает для девочек, у которых русые волосы. Вообще не подходит. А я обратно. Так, теперь лайфхак с моими бровями. У меня они постоянно в разные стороны, и я их хочу закрепить. Наберем щетку. Вот щеточка, щеточка. С ракушкой! И берем гель. А, да, волос. Гель. Для волос. То есть мы... вы можете его либо купить, либо найти у себя дома в ванной. Да. Маш, давай, я тебе покажу. Не, не, да ладно, давай. Так, посмотрим, давай, сейчас. А много его надо? Э, ну, насчет... Ого! Чуть-чуть вытрешь. Он, он... очень... <laughs> Что, захочу съела? Он очень пахнет. Это, это, это с этой, это с морковочкой. Фу. Давай. Подопытный кролик. О, боже, мои брови. Останьтесь только есть. Нормально. Я их в подрезала. <laughs> У меня были кусками они. А я челку. <laughs> Нормально. Вот так сделаю. Наша, так, ну, так Да, вот так Ну, все Раз Красота, ребята, требуется Боже мой Волосы Что они натерпели за всю мою жизнь Батлы Да тоже дождь пока они засохнут, что ли? короче, смотрим в конце Мама, этой. Подожди, Стой, подожди, подожди. Смотрим в конце. Этой. Ну что ж продолжаем. Ох. Эксперимент с бровями. Так. так, теперь мы смотрим про телефон. Про телефон. Про телефон. Это очень э, оригинальная идея. Оно, говорят, в интернете, что она научно доказано. Э, и мы будем заряжать телефон с помощью огурца. огурца. Огурец. Зарядочка, прости меня. И телефон не боюсь давай я а, а, боже мой, он не втыкается а, я втыкнулась теперь пробуем вставить а, боже телефон мой. посмотрим Смотрим сейчас смотрите телефончик, зарядочка включились о боже он работает нет, он не работает он а, не заряжается нет вообще кто бы сомневался, что он не будет работать? Зато зарядку испортили. Да. Бедная зарядочка. Ты простишь меня это? Прости. В общем, этот это эксперимент не удался. Не удался, лайфхак не работает. Так мы будем пробовать... Ставь назад то, что не удалось. Боже мой. То, что не удалось, ставь назад. Сейчас. Итак, сейчас мы будем... Я делать... да, вытираю свою эту? Да. Зарядочку. Сейчас мы будем э, под... Ложку красить стрелки. Так, и как это будет? Боже мой, мука! Точно, я забыла. забыла. Ну что ж, начнём. Так, смотрим. Я не знаю, как это делать. Катя, закрывай глаза. О, Боже! Короче, я для могу тех, начнем. кто не видел видео или не знал... Давай закрывай глаза! Не знал, то это тяжело. Это тяжело. Боже, у меня, у меня руки трясут. где мой карандашик? Карандашик! О, есть вылез. Все, давайте. Начинаем. Так, начинаем. Опа. Вон, где твои котята. На той полке они тогда не стоят. Сейчас сочиняли, будем тебя красить, Катя. Короче, сейчас я буду... Нифига она не работает, этот лайфхак. Посмотрите! Посмотрите. Сейчас Опять. мы на другом классе. классе, классе. То Будем... есть, э, вот так вот мне надо идти Сюда. на вечеринку или в школу? <связываю> да. Этот лайфхак не удался, поэтому мы его отлаживаем назад. Да. Ну, еще один лайфхак с ложкой есть у нас. Это тени. Это тени. У -у -у. Тени. Катя. Я как какая-то дурочка. <связываю> <за горожение. связываю> сейчас будешь с одним глазом накрашен, с одним да, не накрашенным. Да. Давай, сейчас, берем. Какой на вкус и цвет? Окей. Давай, Катя. Ой, не той <слотерный>, стороны <laughs> взяла. <смех> так, мы сейчас ярким накрасим ей, чтобы было, было вам видно, или работает этот лайфхак, или не работает, что ровно накрасить тенем. Но мне кажется, что он работает. Не знаю, как на вам, но мне кажется, что ровно накрасила. Подложку? Ну, я ж не вам этот. Ну, накрасила ж ровно подложку. Да. мне кажется, что... Лайф... Этот лайфхак удался. Да, мне кажется, что лайфхак с тенями Поэтому и ложкой мы удался. Сюда, да. Здесь у нас будут неправильные, а здесь будут правильные. Так, и сейчас... Э, э, Будем хвостик делать. Давай. Давай. Мою и Сейчас мою мы будем делать хвостик, я так понимаю. Да, мы, мы постараемся сделать хвостик длиннее. Вот, у Катя, повернись. Если вы хотите сделать э, длинный... Может, ты боком, наверное, садишь? давай. давай. Да. Да. Если вы хотите хвостик сделать вот здесь вот, но у вас маленькие волосы, и вы хотите, чтобы они казались больше, я читала в... Интересно, что, типа, надо сделать. Распустить и часть волос, верхнюю часть волоса, завязать сверху, как хвостик. Как вам хочется длины, какой вам хочется, э, на высоте какой. Завязывайте. Завязывайте. Вот так вот. -вот. Ой, боже мой, я не парикмахер, извините. Катя. Живи, моя любимка. И э, теперь, второй вот. теперь второй хвостик. Второй хвостик. Вот так вот. И завязываем. Да. Где, да, где? да. Угу. Вот так вот. А, И, а... А! У нас так уж был неудачный трюк. Сейчас палка сломалась. Да. Ну, в принципе, ну вот если отсюда посмотреть, да, то хвостик... Э, давайте, Покажи. вот я сниму вам. Если вот отсюда посмотреть, да... Катя, не шевелись лучше. Хорошо. Если отсюда посмотреть, то хвостик длинный, да, но если подойти сбоку, то видно, что э, хвостик один еще внизу, видно эту резинку, но... То есть это надо, чтобы были волосы... Гуще, мне кажется, э, да? Либо тонкие, а толстые, то есть этот трюк, ну как бы. Но не для всех девочек. Да. Не для всех. Ну, он, как бы, я думаю, что он может, но не для всех. Да. Ну, значит, мы э, можем сказать, что он сработал. <сёк> <Так. сёк> значит, э, ну, можем, э, считать, что он сработал, И мы сейчас проверяем тело и которые мы начинали. Первое. Да. Это ботинок и брови. И машины брови. так Проверяем ботинок. Давайте понюхаем. Чай пахнет как обычный чай. То есть она ничего Нет, не впитало. есть Запах, вот именно. Ну вот понюхай, есть немножко запах кроссовок. Ну, немножко есть, да. Ну то есть. Но и кроссовки воняют Пах... почему-то мне чай. Рез... резиной. Угу. То есть они так не воняли резиной. Не знаю почему, но типа, ну не знаю, этот лайфхак сработал наполовину. Мне кажется, что они должны постоять немножко дольше. Да, но ну, час-два, хотя бы день. То есть этот лайфхак сработал? Да, работает. Его отправляем мы. И я думаю, что мне один чайный пакетик нужен, а как минимум два. Да. Да, если на большую лапу, такую лапища, mm -hmm. 45 размер, такой я сорок пятый переборщила, сороковый. Так, и теперь смотрим на мои потрясающие брови. Давайте мы как-то... А... не знаю. Мне они еще не высохли. Да ты что, смеешься с меня? Смотрите, мои брови, они, боже, бедненькие мои. Потому что я их крашу краской. У меня они очень светлые. И мы даже за ними издеваемся. Посмотрите на них. Ты как лох. Давайте сейчас мы возьмем. Я выйду неприятной водичкой. их. Да. А, ну, вот с тебя это Хорошо. Сейчас ты, мой Давай, я их. Молись. Боже, оно какое-то не знаю. Как, как... слизь. Да. И оно, я когда вытираю, оно как бы... Дай, оно как бы по сторонам. То есть оно... Ну... Быбам! Да? Да, да. Ну вот, если я вот так вот поведу вверх, то, естественно, все брови будут вверх. Это надо... Это надо вот так. Ну, в общем, я не знаю, работает или нет. А, мне кажется, что не работает. Подожди, какие они должны быть? Я что-то не поняла. Не сообразила. Ну смотри, вот я читаю в телефоне, да? Который заряжается от огурца. Ой, уже 55% зарядки из 36. Что серьезно? А? Сто процентов. Конечно же, нет. Это не работает. Это не работает. Так как гурцы, можно зарядить телефон. Так, смотрим скриншоты. Смотрите, я смотрела, да, и читаю. За меня есть бровей. Е для укладки бровей можно заменить подручными продуктами. Например, гель для волос. Нанесите его на щеточку и ложите брови. Эм, окей, да. Когда я ложила, э, брови уложились, но потом они. Все равно когда встают они... на места обычные тоже могут ложиться и каким образом не ходить с гелем на э, Не ходить с Гелем на бровях Ну то есть вы понимаете что оно выс когда оно высыхает то э, ну брови как бы Не очень приятное ощущение Во-первых И никому это я не советую делать Лучше пользуйтесь гелем для бровей или вообще не пользуйтесь гелем, а просто сделайте контур. Да.